сляпы абітурыент. Аб тым, як трапіць інваліду за студэнцкую парту і што могуць зрабіць здарове для ўсеагульнай роўнасці, абмеркавалі ва ўніверсітэце імя Пушкіна. Инвалид первой группы Ганна Стасюк уже на протягу трех до член громадского объединения Белорусское товариство инвалидов по зроку. А Об як как складано слепому человеку в сучасном громадстве, 22-годовая девушка ведая не по шутках. Али гэта не перешкаджаю быть каханой женкой мать и двух детей. До того ж, у наступным годе Ганна планую поступить в университет. Сегодня я, например, на себе роль абитуриента. Хотим как бы, в следующем году попробовать на журналистику выбор сделали такой, потому что, в принципе, мне это, я как бы занималась этим ранее, была возможность заниматься, занималась ранее, но, соответственно, интересно общение, так как я человек сама по себе общительный, новые знакомства, где-то что-то ездишь, что-то открываешь себя, новое что-то узнаешь. Усяго на улику областной организации Белтис больше за 3000 инвалидов по сроку. этим людям необходимо не шкодование, а разумение и допомога. И они имеют особливые потребы, бо всех в проходить проходит на вобмацак. Республиканская акция «Хочу учиться» прошла областным центром в, в Першиню. Ее организаторы звернули увагу органов державной улады и керавництва высших научных установ на проблемы, с которыми часто сутыкаются слепые. Это проблемы, которые есть в процессе, возникают в процессе адаптации учебному процессу людей с нарушениями зрения. Возможно, о той недостаточной работе, которая проводится по созданию технической базы, то есть оснащения методической литературой, техническими средствами, современными техническими средствами наших молодых людей в процессе обучения в ВОЗе. Под час акции члены Белтис означили и становчие, и отмонные моменты у работе университета. Ее удельники зробили акцент на том, чего не хапают в системе адукации для того, как она стала доступной для инвалидов по зроку. На данный момент, к сожалению, еще сделано не все, мало для наших инвалидов по зрению, но уже сделаны первые шаги и в плане безбарьерной среды. Созданы условия для получения различных э, информаций в библиотеке и в методическом зале. Хотелось бы, чтобы в дальнейшем э, в университете появились и издания и по системе Брайля. Часом здоровым тяжко разразуметь проблемы тех, кто позбавлены махчимости бачить. Али все Деварта памятать об тем, что лес не выбирают. И один несприяльный сбег обставинал, может погрузить у темру любого из нас. А прибрать барьеры и створить умовы для комфортного життя инвалидов по сроку у наших силах. Катерина Страха, Александр Севицкий – областные новины. Брест.